смотри, смотри. Вот, блядь. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой, блядь. Так, аварийка, пошли посмотреть, что там. Блядь. Ебанулся сейчас. Так, давайте проедем чуть подальше. Ой, блядь, вызывай скорую. Скорую вызывай срочно, люди вывалились. Пиздец. Ебануться. Ой. Ты что, не ной, ёпта? Ой, бедненький там. Вот уехал, тварь. Да куда он уедет? Тут-то. И этот несутся, смотри, несутся твари. Бля. Слушай, ну ты чё, ёпта мать. Вот ни в чем не виновен этот человек. Нормально.
Наталья Николаевна, ну пусть собирает, через минут 7 я буду уже. И пусть тогда выходит на улицу, чтобы не спарился-то. Сейчас стукнет. Да ой, пусть спускается. Пусть спускается. Нифига себе машину. Ну, я говорю, все. Обалдеть, задели. Коллапс. Да, это мы. Нет, не мы. Вот рядом автобус машину задел, обалдеть. И дальше едет. Ага. Так что пусть выпрыгивает. Ага. Понравилось видео? Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Скоро увидимся.